Тут у нас представлен туесочек с ударской росписью. Ударская роспись возникла на берегах реки Вашка. Этой росписью занимались старообрядцы-иконописцы. В свободное время, вот когда у них не было заказов на иконы, они занимались ударской росписью. То есть расписывали прялки, туесы, сундуки. И, кстати, обращу внимание, что роспись по бересте присутствовала только у ударских коми. То есть другие виды росписей по бересте не делали. Представлены элементы ударской росписи. То есть вот эти таблицы мы собрали в ходе экспедиции в 2018 году по Вашке. И вот эти элементы взяты с прялок, с тех же туесов, набойках, то есть деталей ткацких станов. Основные цвета в ударской росписи – это красный, синий, белый. Также добавляли черные и зеленые цвета, но красный, синий, белый, даже ближе к оранжевому, это самые распространенные цвета. Краски брали, сначала краски делали, вот было понятие земляные краски, то есть делали из того, что лежит под ногами. А что у нас тут под ногами? Только глина, поэтому краски первые были из местных глин и растений. Ударские старообрядцы, они придерживались строгих стилей, в рублевском стиле можно еще так обозначить. Первичной была иконопись. Также заставки к книгам. На Вашке иконы сохранились. Есть люди, у которых они находятся в домах. Ударская роспись, она очень похожа, видно было взаимовлияние с верхневычегодской росписью, с мезенской росписью. Вот, например, если взять животных, то силуэты прослеживаются из мезенской росписи. Эту лошадку можете взять себе на память. Спасибо. Пусть только высохнет. Красиво. Она где-то через 10 минут высохнет.